И, в общем-то, если продолжать мысль, я думаю, что вот эта пауза ее не так уж и прервала, она не столь гениальна, это просто наблюдение. Ну, так и вот, многие считают, что все-таки Локомотив, набравший ход, команда сейчас в приличном состоянии, способен при определенных, разумеется, условиях и в определенной ситуации, может быть, даже и настичь команду ЦСКА, но не будем забывать о том, что перед 15-м заключительным туром первого круга все-таки разрыв 12 очков. Это, как говорили еще в старину, не фунт изюма. Ну так вот, 12 очков надо ликвидировать, это значит, что Локомотиву надо все выигрывать, а вот армейцам Москвы потихонечку очки терять, что они, конечно, не намерены делать. Но это вот такая вот прелюдия к этой встрече. Локомотив приветствует хозяев поля, и мы видим и Бузникина, мы видим Асатиани. Мы назовем сейчас составы команд вам полностью, но для этого надо будет некоторые позиции уточнить. Сейчас, значит, мои коллеги здесь в студии занимаются этим, в аппаратной занимаются всеми этими делами. Пока Александр Евстигнеев, города Королева, главный арбитр, приветствует участников и его помощники. Капитаны команд Лоськов и Харламов разыграли ворота и начальный удар, и встреча начнется в белой форме Локомотив, а в красной форме Рубин. И надо еще одну вещь очень важную заметить. Важную вещь заметить. Третий раз повторяем, уточняем еще кое-какие детали по составу. Да, так вот. Рубин очень прилично играет у себя дома. Очень прилично играет у себя дома. И хотя некоторые мои друзья, специалисты, с которыми я поиграл, где-то утверждают, что Рубин может и одержать победу в сегодняшнем матче, отчаянные тоже утверждают, что Локомотив все-таки окажется сильнее. Не будем забывать о той фразе, которую я произнес, что Рубин дома и играет очень прилично. Ну и мы видим, что поляна хорошая, зелененькая, надо полагать, и ровненькая. И вот матч этот начался. Я скажу вам о том, что Локомотив вышел на 4-ю позицию, но с ним вместе по 21 очку набрали после 14 туров «Зенит» и «Ростов». А потом идут команды, 3 клуба, набравшие по 20 очков, «Крылья», «Рубин» и «Шинник», причем «Крылья» Советов, играющие с «Торпедо» в Лужниках. И все эти 3 клуба, и «Рубин» имеют одинаковые совершенно показатели вот перед этим заключительным туром первого круга. Ну, есть некоторые еще детали, которые следует озвучить. Так вот, Руслан Пименов отправился в Германию, что-то колено его беспокоит, прооперированное. Ну, должен был, по идее, Паркс появиться после дисквалификации. И Маминов тренируется по индивидуальной программе. Но мы как-то в обозрении нашем, в обзоре игр говорили о том, что у Локомотива очень хороший резерв, очень хороший подбор игроков. Так что есть из кого выбрать стартовый состав, который и Рубин на его поле предложит вариант игры такой, с которым, в общем-то, местные футболисты могут и не угадать в конечном счете. Вот такие вот дела. Значит, вы видели состав играющих команд, но я повторяю, для меня лично, потому что я уже в студии был раньше, кое-какие детали мне надо уточнить, потому что на сайте Рубина не было Бузникина, что вызвало сразу же недоумение и появились вопросы. Вот обозначен был Паркс в составе Локомотива. Ну и пока я еще, так сказать, мельком тут поглядывал на турнирную таблицу, то, в общем-то, и попросил кое-что еще уточнить. Вот такие дела. Ну, мы разберемся, естественно, вы сами прекрасно понимаете, что мы разберемся.
Естественно, мы в обзоре все это в субботу обозначим как следует. Евсеев пока отдает пас назад, в обороне держит мяч футболистов Локомотива. Я могу с уверенностью сказать о том, что у Рубина произошли изменения в составе команды по сравнению с тем, который выступал против Сатурна Рен-ТВ, подмосковного клуба, весьма успешного в нынешнем первом круге. И причем Курбан Бердыев, несмотря, по его словам, на некоторые проблемы с составом, все-таки считает, что они результата добились положительного, сыграв ничью 1-1, построили верно тактику, и она им принесла удачу, они не проиграли на выезде против сильного клуба. И вот сейчас атакует Рубин. Уже несколько передач, и навес, здесь недодачу, опасный навес, правда тут Пашинин атакует игрока Рубина, делает это пока что грамотно, позиционно, ему на помощь приходит еще товарищ по команде, и вот отодвинули от штрафной площади своей немного игроки Рубина соперника, и вот пас прямо по центру, и очень удачно сейчас вышел Сергей Овчинников на перехват и сработал великолепно. Это Рони атаковал по центру. И надо сказать, что и атака была весьма-весьма привлекательной в исполнении футболистов казанской команды. Ну и к тому же еще Евсеев хорошо тоже сработал в обороне в центре, успев поставить корпус по правилам. Так что момент был такой неприятный для защиты голкипера, но Локомотив хорошо справился с этой ситуацией. Непростой, между прочим. Ну так вот, Юрий Семин считает, что в матче, которые они выиграли 2-0 у «Динамо», с моей точки зрения, выиграли на классе, особенно в первом тайме он играл, все-таки критически отнесся к своим игрокам относительно их действий во второй половине. Считаю, что команда подсдала, и поэтому не все удавалось так, как ему хотелось. Но, в принципе, я говорю о том, что Локомотив выиграли «Динамо» по делу 2-0. Так что вот встречаются команды весьма положительные, скажем так, преуспевшие в 14-м туре. И понятно, что против чемпиона всегда все играют с особым подъемом. С мячом железнодорожники пока на своей половине поля. Счет не открыт. 0-0. 6-я минута встречи. Атака по левому флангу с передачей еще дальше на фланг туда же. Курбан Бердыев старается как-то не дергать все-таки оборону. Семен Новотнискот и Харламов. Это игроки, которые уже понимают хорошо друг друга. И Коско, голкипер, с моей точки зрения, очень прилично отстоял матч против подмосковного клуба «Сатурн Рен-ТВ» перед последним туром первого круга, идущий на втором месте в турнирной таблице. Ну, вот такие вот пока дела в этой встрече. Счет не открыт, 6 минут сыграли команды. И я бы не сказал о том, что Локомотив держит исключительно оборону и что-то предлагает такое, что похоже было бы на контратакующий вариант действий. Нормальная совершенно игра, и я не знаю, если бы так, как сейчас Локомотив играет, он бы играл и на своем поле Черкизове. Мяч перехватили железнодорожники, гости отдают его на правый фланг в защиту, ошибаются, и Сибайя из ЮАР парень сразу же передает туда в центральную зону полузащиты, и мяч потеряли хозяева поля. Пока не видно и суеты, между прочим, что тоже приятно радует глаз. Я не сомневаюсь в том, что у болельщиков столицы Татарстана этот матч вызвал интерес. Хотя у меня создалось впечатление, что команда «Рубин» заслуживает большего внимания со стороны болельщиков. И, кстати, кто-то из игроков «Рубина» говорит, что надо полагать, что нас болельщики поддержат. Я думаю, что тут и сомневаться-то не приходится. И количество зрителей будет адекватно значению этого матча, тем более с «Локомотивом», чемпионом. Нижегородов, Евсеев и нарушение правил.
атаки Паркс. Сергей Исаков, Алексей Семенов помощники. Сергей Исаков, Алексей Семенов. Удар поворотом с дальней дистанции в дальний угол. Коско демонстрирует отличную реакцию. Хватку хорошую, ловит мяч прекрасно. Ну, а всегда по-хорошему, по-игротски зло это Лоськов вбил. Смотрите, какой классный удар в дальний верхний угол. Картиночку прекрасную нарисовал Коско. Чуть-чуть мяч отпустил. В принципе, по-вратарски сыграл уверенно. Судья оштрафовал Евсеева, который в площади ворот не имел права так атаковать голкипера. Все в порядке, узнал арбитр Александр Евстигнеев у Коско и спокойно отправился в центр поля. В атаке Рубин. Пас по центру. Хорошо перехвачен мяч в обороне. Лоськов передает налево. Лекхето сыграл с партнером на короткой дистанции. Пас назад. Пока все нормально, но вот Пашинин с мячом, передача на правый фланг, и в обороне пока держит мяч футболиста Локомотива. Но вот что еще по этому сыгранному эпизоду, вот то, что сейчас происходит, я заметил, не знаю, так ли это на весь матч, но как только теряют мяч хозяева поля, обратите внимание по количеству игроков, которые собрались на постах штрафной площади, и вот один только остался в углу. Они тут же убегают на свою половину. То есть где-то осторожность в игре присутствует хозяев поля. Но, получив мяч, быстренько довольно переходит в атаку, вот как в этом моменте, и удар поворотом. Между прочим, наверняка, я утверждаю, Овчинников ждал удар в дальний угол. Почему вот таким вот образом у него получился бросок? Вот обратите внимание, возможно, у Рони мяч свалился с ноги. Посмотрите еще раз, вот. И пошел туда, налево. Овчинников в последнюю долю секунды успел подставить руку правую и отбить мяч на угловой. Первый угловой в матче подают футболисты за боковую. И снова с мячом Сергей Овчинников спешил отдать мяч и бросить кому-то рукой туда вперед, подальше, но никого там не было. И это как раз еще раз говорит о том, что, потеряв мяч, футболисты Рубина тут же отходят назад и уже в центре поля стараются прихватить игроков команды гостей и не дать им спокойненько начинать и развивать атакующий бег. И вот момент приема атака, отбор мяча. Правда, потеря при пасе. 12-я минута первого тайма. 0-0 пока. В атаке Локомотив по центру поля. Не дают пройти. Измайлов отдает мяч на правый фланг. Пока что вот мяч в линии Хавбеков. И снова он у Измайлова, у Лоськова. Евсеев отошел назад, Лоськов уже выдвигается вперед более заметно. Ну и вот потеря неоправданна, скажу вам честно, да еще в исполнении таких классных игроков. Уронили Чаладзе 11 номера, игрока Рубина. Не по правилам атаковали, и Лоськов Рони атаковал, не успел, а вот уже Чаладзе атаковал Пашинин и нарушил правила.
Бузникин с Евсеем пытались разыграть на средней дистанции вариант стенки, не получилось, потому что Бузникин решил не отдавать мяч своему товарищу по команде, может быть, еще и от того, что видел, что все-таки контролировал игрок Рубина действия правого защитника Локомотива. Только что на ваших экранах был Шаронов, хавбек команды Рубин. Евсеев бросил далеко мяч, Измайлов пасует на левый фланг, пошел вперед Сенников и передача по центру, но кому и как, зачем? Потому что там на подхвате никого не было. Ассатиани в атаке. Это Рони, нападающий, Рони и Чаладзе. Но Чаладзе все-таки немножечко отходит назад больше, чем Рони. Так мне показалось вот со стороны. Сергей Коско выбивает мяч. Хороший возраст, с опытом парень. Хороший пока в форме. И дай ему Бог. Я полагаю, что пятиматчевая дисквалификация уже забыта Сергеем Овчинниковым. В всяком случае, против «Динамо» он играл очень уверенно и один мяч отбил, с моей точки зрения, из разряда тех, которые характеризуют вратарей. Игрок высшего класса. Хотя недавно я еще говорил о том, что он не в форме после того самого перерыва, вызванного пятиматчевой дисквалификацией. Но то, что там погорячились товарищи из дисциплинарного комитета, они, по-моему, осознали и сами. Лекхето. Ассатиани берет игру на себя, но сыграть тут рядышком не с кем на правом фланге, поэтому уходит в центр и туда же пасует. Вот обратный пас к другому игроку через Измайлова не проходит. Ну, комбинация очень простая, между прочим, и понятная. Важно было сыграть только поточнее. Удар вперед, вне игры, футболист. Игра продолжается, первая половина. Пашинин с мячом. Пока некому отдать мог Нижегородову, но решил сыграть вперед. Там нарушение правил прямо в центральном круге. Сибайя доказывает. Это интересный момент, как они там друг с другом разговаривают. Ну, небольшая пауза. Мне тоже интересно иногда просто посмотреть, поразмыслить над тем, что происходит на футбольном поле. Ну, вот пока можно сделать вывод после 15 минут первого тайма, что команды, даже после 16, как угодно, значит, играют равно, в принципе, больше, правда, в центре. Стараются игроки обеих команды обострить свои действия, но чувствуется все-таки, что в плане обороны обе клуба играют очень внимательно. И во всяком случае Локомотива, где есть кому убежать и кому открыться, не очень здорово в атаке получается. Может быть, даже в этом плане чуть поинтереснее работают футболисты Рубина. А сейчас, видите, перешли от обороны к атаке и большими силами действуют на половине поля Локомотива, но теряют мяч, и Бузникин пасует в центре. Дальше кому и в разрез пас, да, подкупающей была правильная позиция у Бузникина, но он не успел еще открыться, он был не готов к мячу, так что надо было сделать еще Лоскову паузу и подождать. Он это умеет и понимает и знает, но тут немножечко поторопился. Опять хозяева поля что-то тут затевают и диагональным пасом на левый фланг посылают мяч на Чаладзе. В общем, интересная связка в составе Рубина.
В составе Рубина в атаке Рони Чаладзе. Рони выдвигается резко вперед, Чаладзе чуть отходит назад, и наоборот они могут поменяться местами. Ну, здесь, конечно же, испытывают в этой ситуации, некий дискомфорт два центральных защитника, потому что трудно приноровиться. То один, то второй. Разноплановые игроки. Пас на левый фланг, в атаке Локомотив. Лекетов посылает мяч на штрафную площадь. Потеря мяча. Бояринцев. И дальше пас на левый фланг на Чаладзе, но слишком сильно. И за боковой ведут мяч в игру гости. Курбан Бердыев заменил Нечаева, Силагадзе и Калисто. Это три футболиста как раз играли против Сатурна РЕН-ТВ подмосковного клуба. И вместо них играют Сибаев Федор и Чаладзе. Вот эти трое новых. А у Локомотива, по сути дела, по сравнению со встречей и прогнозируемым составом, особых таких изменений не ожидали. Но Паркс после дисквалификации занял место в стартовом составе. Двадцатая минута первого тайма. С правой стороны штрафной. Лосков исполняет, как обычно. Ну-ка, как там сыграют. Опасный момент. Молодец защитник. Потому что позади находился игрок Локомотива, и он вовремя Ну, вы заметили, дорогие друзья, что в составе Локомотива не играет Игнашевич. Тут какая-то суета вокруг него идет, не прекращается, что он якобы собрался уходить из команды. Какие-то агенты там крутятся, вертятся. Ну, я не стал бы тут, так сказать, драматизировать ситуацию. В Локомотиве довольно опытные люди рулят процессом ухода-переходов, и т.д. значит, они сами там разберутся. Где даже прозвучала фраза «не без юмора» или, скорее, не без иронии Юрия Семина. Вот если его в Милан, Интер или куда-нибудь еще что-нибудь подобное, то мы тогда его отправим. А так, он пока игрок Локомотива. И снимем все вопросы. Ну, короче говоря, все понятно, но то, что Асатиани играет, Паркс играет и Бузникин, это как раз говорит о том, что Локомотив и не думал сосредоточить полностью свое внимание только лишь на оборонительной работе и, скажем, там от обороны к контратаку. Играет свою игру Локомотив, как и полагается классной команде. Вот моя точка зрения после 20 минут игры первого тайма. Пусть пока еще не остро, но удар Лоскова мы не забудем, правда, с вами? И красивый прыжок Сергея Коско в верхний угол, поймавшего мяч. Это тоже эпизод. А мог ведь не допрыгнуть вратарь, а? Пас направо, Евсеев подключается, прострел, удар, гол. Вот вам и Локомотив. Пожалуйста, провел молниеносную атаку. И Бузеникин оказался тут как тут. Ну-ка посмотрим, вот этот пас на правый фланг. Очень вовремя. Евсеев моментально в одно касание в штрафную площадь. И Измайлов набегает, набегает и забивает гол. А Бузникин пасовал как раз на правый фланг. Вот на чем и поймали в конце-то концов футболисту Локомотива на классе хозяев поля. 22-я минута, Измайлов гол, 1-0.
на классе поймали. Вот о чем я говорю. И хотя в обороне все вроде было бы в порядке, но стоило кому-то чуть-чуть там потерять позицию и бдительность, как тут же последовало наказание, причем суровое, 1-0. Немногочисленные фаны московского «Локомотива», но прибыли все-таки в столицу Татарстана и поддерживают свою команду. Синев отдает мяч Скотти своему товарищу по команде. Ну, тот в очень сложном положении, вы видели сами, начал обрабатывать мяч и сразу же устремляясь вперед, когда можно было отыграть товарищу по команде и самому без мяча открыться. Это простые иногда истины, но о них забывают отдельные игроки. Овчинников бросает направо Евсееву. Очень удачно он подключился. Ну и все остальное мы прекрасно видели. Бузникин пасует назад. Сенников отдает мяч в центр. Ну, немножко узковато атаковали футболисты «Локомотива». И именно в этом игровом моменте ворота сузили фронт атаки до размеров по ширине штрафной площади. Поэтому правильное решение было ударить по воротам. Опять с мячом гости, перепасовка в линии обороны. Сенникова, Нижегородов, простите, отдает пас налево. Пошел вперед как раз Сенников. Опасно атакует «Локомотив». Не очень хорошая обработка мяча, и поэтому и не получился далее пас, подобный тому, когда был забит гол в штрафную площадь. Но, тем не менее, отбили мяч футболисты Рубина тоже не лучшим образом. И с мячом в гости. Перепасовка здесь, треугольничек такой образовался. Один пас, второй, третий. Можно отдать и вратарю, можно было отдать Пашинину, а дальше на вот этом футболисту с левой стороны Сенникову. Тот пасует сразу же своему товарищу ближайшему по позиции. И тут далее идет длинный продольный пас из глубины, но не очень тоже. Я бы сказал так, не по игре, не по эпизоду. Не следовало бы, мне кажется, этого делать. Я не знаю, как вы отнесетесь к этому, но вот не было оснований вот в таком моменте отдавать мяч туда вперед. Были другие возможности, и можно было еще мяч подержать. Знаете, почему я на эту тему так рассуждаю? Потому что 1-0 раз, второе, психологическое состояние соперника подавлено. И третье, вот здесь, тем более классная команда, взяв мяч под контроль, перепасовками окончательно может выбить из колеи соперника. Поэтому надо очень дорожить мячом в такой ситуации. Естественно, не забывая о воротах противника, потому что всегда найдутся игроки впереди, которые, маневрируя, отыщут свободное пространство, вот тогда и отдавать пас вперед. Ну, вот такие вот небольшие авторские размышления, с вашего разрешения. И пока 1-0 впереди «Локомотив», здорово сыграно, и мяч в моем условии кому отдать, тут же пасует прямо по центру, и индивидуальный проход, там раз, два, три, четыре, пять, 6 игроков Рубина было в штрафной площади, естественно, пробиться было не так-то просто, но опять «Локомотив» с мячом, Ассатиани на правом фланге, и зарабатывает все-таки опять мяч для своей команды, потому что ударил сознательно многие игрока Рубина, мяч за боковую, и тут Александр Евстигнеев вмешался, что-то ему не понравилось, и он желтую карточку кому-то предъявил. Мы этот эпизод не видели. Из-за боковой бросает «Локомотив». Что произошло, надо уточнять. Евсеев бросает мяч из-за боковой напротив угла штрафной площади.
И удар поворотом в ближний угол. Немножко не так как-то уверенно ловил мяч Коско. Может быть, перед ним самим уже мяч нырнул, когда вот бьют с такой, в общем, позиции, с такого положения. И мяч по траектории мяч летит вниз, поэтому, наверное, по сей причине и не поймал его Коско. Навес, защита на чеку. Мяч у Лекхето. Пошире бы Лекхето отскочить на левый фланг бы, опять через центр, а там толпа из футболистов в красных футболках, в одно касание по правому флангу. Но это что-то похоже на то, что мы разбирали с вами, когда был вот тот самый пас из глубины поля в штрафную площадь. Удар от ворот Сергей Коско вводит мяч в игру. И вы видите, 1-0, Локомотив выигрывает на 22-й минуте. Гол забил Измайлов. Марат вовремя оказался в нужном месте. То, что вы видели Юрия Семина, рядом Владимира Штреков, его помощник. Пашинин, перепасовка, Евсеев. Снова Пашинин, можно отдать Сенникову, там еще и Лекхето рядышком. Так что тут есть адреса, тут же и Лосков к тому же. А тот левой туда бросает мяч на правый фланг. И он становится добычей игрока Локомотива. Вдоль линии штрафной площади Измайлов проходит, отдает назад. Немного не поняли друг друга футболисты Локомотива. И мяч в Рони ушел защищаться. Локомотив имеет преимущество заметное территориальное, ведет в счете и полностью контролирует ситуацию. Евсеев из-за боковой бросает, получает обратный пас, берет игру на себя, успевает отдать мяч в последнюю долю секунды, ну а там слишком много опять игроков Рубина, и пробиться было непросто. Но Рубин совершенно не Да, так вот, я паузу сделал, потому что вы поняли, почему. Рубин совершенно не держит мяч. Мяч у него не держится, или другими словами. Может быть, так будет сказано лучше, да. Ну и не держит мяч, тоже мы говорим так же. Не контролирует, потому что Локомотив таким образом, если вот только так ошибаются в простых ситуациях, и тут удар поворотом, вот в таких ситуациях Рубин может, конечно, наказать, да любая команда. Федоров. Навес, дальний, и мяч в руках у Овчинникова. Да. Уверенность хороша, но когда она переходит иногда в самоуверенность, это приводит вот к такого рода неприятным моментам, который вот случился только что. И вот видите, Рони успел нанести метров 18 удар по воротам, а Овчинников занял абсолютно правильную позицию в воротах, но не стал ловить мяч. Удар был достаточно плотным и отбил его в сторону. Дальше все закончилось потерей мяча Рубином. Локомотив. Опять перепасовка на своей половине поля. Пас вперед немножко сильно, но и ошибается игрок Рубина. Бузникин, технарь, подработал его себе очень интересным таким приемом. И далее с Парксом попытал шесть сыграть. Сам же и ошибся. Но теряет опять мяч хозяева поля. Бузникин переместился в центр, даже чуть левее туда. Евсеев. По Спарксу это предложение на такой дистанции сыграть «ты мне, я тебе». Паркс ответил взаимностью, но какая подача, такая и отдача. Так шутку говорят иногда игроки. И вот таким образом Парксу не удалось точно отыграть мяч Бузникину. Нарушил правила игрок Локомотива против Чаладзе. 1-0 по-прежнему.
Ну, если первые минуты были за Рубином, присматривался ему, так можно размышлять, Локомотив, и после чего, поняв, что к чему, организовал гол и полностью владеет инициативой. Правда, сейчас нарушение правил. Вообще-то работы у арбитров немного. Почему? Потому что, в общем-то, игра проходит в нормальном джентльменском ключе. Фолы неизбежны, никуда не деться. Всего 8 нарушений правил. Первый тайм практически заканчивается. Правда, вот с этой точки это не очень приятный момент. Но пока мы наблюдаем, как Овчинников дает указание двум стать в стенку, ну, это почти угловой. Так что, ну, это его личное дело, Овчинникова, поступать так или иначе. И даже ближний угол он закрывает. Все, я же вам сказал, это как угловой. Итак, только ближе чуть к воротам. Не более того, исполняет Бояринцев. На опережение попытка сыграть не удается. Локомотив дружно вылетает из своей штрафной площади и заставляет, видите, Сибаю сыграть назад на Коско. Коско выбивает вперед. 1-0 впереди Локомотив, и неудачно кто-то сыграл из Дорожниковой, мяч оказался у Рони. Рони пасует. Задумано неплохо, исполнено гораздо хуже. Мяч у Овчинникова. Вот такие вот дела под занавес первой половины. 1-0 впереди чемпион, и мяч на половине поля гостей. Опять перепасовка. Лоськов. Игра очень простая. Все время кто-то есть открытый из игроков Локомотива. В обороне Рубин же играет, вы видите как. Потеряв мяч на свою половину поля, значит, вся оборона свободная. И вот тут и начинаются вот эти перепасовки. Парк с мячом. Измайлов рано отдал мяч. Измайлов не был готов к приему. Часто повторяющаяся, между прочим, ситуация, и очень много в этом плане потерь мяча. Поспешность с отдачей мяча здесь ни к чему. Вот это здорово. И пас направо, естественно. У Евсеева есть еще одно при прочих достоинствах, несомненно, качество. Хорошо чувствует это спартаковская, между прочим, школа, обижается, не обижается, нравится, не нравится, но вот это вот чувство свободного пространства, вовремя остановиться, вовремя отскочить, открыться и представить себя как человека, через которого можно обыграться, как мы говорим, это, несомненно, достоинство Евсеева. Измайлов с Лоськовым разыгрывают нехитрую комбинацию. В атаке Локомотив и напряженность в штрафной площади Рубина. 1-0 впереди железнодорожники. Хороший момент, правда? Лоськов, Измайлов, но и надо отдать должное и футболистам Рубина. Они в обороне отыграли прилично этот эпизод. И Федоров правильно сделал, что выбил мяч сразу же, не мешкая, за пределы штрафной площади, даже за пределы поля. Это Сергей Косков вводит мяч в игру. И некому. Вот Чаладзе показывает, давай выбивай вперед, туда подальше, мы тут поборемся. А вот смотрите, как тут же в обороне сыграли позиционно футболисты Локомотива. В борьбу вступил один, на подхвате второй, а уже свободным защитником кто-то там играл почти в своей штрафной площади. Ну и процессом рулил и руководил Сергей Овчинников. Мяч у Локомотива. Это Бузникин. В оборону. Правильно, Пашинин. А там кто-то должен, Сенников, открыться наверняка всем, чтобы получить мяч. Или Лексето. Но и в этой ситуации хорошо действует
футболисты Локомотива. Лекета у бровки. Асатиани пасует на... Яй-яй-яй-яй. Не хватило немножечко точности. А пас был очень удачный с точки зрения выбора позиции. Направления атаки, точнее, извините. И вот в атаке Рубин. Опасный момент. Падает игрок Рубина Чаладзе и смотрит на арбитра. Пенальти будет. Евстигнеев не реагирует. И у меня впечатление было, что скорее поскользнулся сам игрок. Вот Сибая великолепно посылает мяч. Надо отдать должное этому хавбеку. Пашинин и вступает в борьбу, а 17-й номер Сенников отбивает мяч, играет именно в мяч, и поэтому уже дальше, потеряв равновесие, Чаладзе упал. Болельщикам всегда хочется в таких ситуациях пенальти, тем более для своих. А вот что касается, собственно говоря, поведения игроков Рубина, то в таких ситуациях, когда явно тянет на 11-метровый эпизод, они работают совсем иначе, ведут себя. Нарушение против Лоськова. Увлекся игрок Рубина. Нормальный игровой момент. Лоськов. Ему что левый, что правый отдать пас, никаких проблем. На любое расстояние. Прекрасно поле видит. Лекет отходит назад. Сегодня не так здорово нагружает этого парня с левой стороны. Хотя он активен, всегда открывается. Правда, перешел сейчас в центр полузащиты. Пас на правый фланг. Евсеев с мячом. Единственное, что вот в который раз я говорю, что все-таки растягивать оборону, когда она такая насыщенная, Рубина, было бы лучше, если бы Лекет от бровки отходил подальше. Измайлов очень хорошо работает, носится по всему полю. И главное, все по делу. Отдает мяч Овчинникову. Овчинников на левый фланг Сенникову. Сенников тут же смотрит, кому отдать. Смотрите. С мячом Асатиани. А Измайлов уже на левом фланге. Как работает парень, набрав форму. Великолепно. А теперь Евсееву быстренько. Точно, Евсеев подхватывает эту атаку, получает мяч, бьет в ближний угол. Коско, красавчик, молодец. Классная атака, а? Еще раз смотрим эту учебно-показательную атакующую акцию Локомотива. Измайлов, Евсеев в заключительной стадии. А сейчас Коско посылает мяч далеко вперед. Борьба. А видите, как Пашинин уже отскочил на месте центрального защитника, работает свободным. Асатиани, тем не менее, увидел Рони, открывающегося. Не очень так убедительно он открывался, скажем прямо. Не на рывке, а так подкрадывался. Посему, может быть, и не вышло до конца у них с... То есть Чаладзе, Рони, вот эта атака через центр. А с фланга 7-й номер в навесе, слишком далеко и высоко. Удар от ворот. Овчинников ведет мяч в игру, 42-я минута, 1-0 впереди Локомотив. Измайлов на 22-й минуте забил этот мяч. В результате блистательно проведенной атаки, она была похожа по направлению немножко другое, но тем не менее вот с той, что было недавно и что мы разбирали. Паркс открывается у угла штрафной площади. Вот такую двое он успевает отдать мяч. Я не забуду, как он здорово пасовал со Спартаком Евсееву, и тот забил пяткой. Просто неожиданность абсолютно. И вот передача, будет удар по воротам. Все так и должно было быть, как вы видели. То есть Косков в ближнем углу и удар с такой позиции, в которой находился игрок Локомотива, именно сюда. Можно было послать мяч над вратарем в дальний угол Бузнитину. Вот, посмотрите. Это единственный вариант был у него забить только по траектории в дальний угол.
Но это было очень сложно, потому что слишком высоко уже был мяч для удара поворотом, и хоть изловчился Бузникин и нанес его, тем не менее у него удар получился только в ближний угол. Почему я сказал с такой позиции? 26-й номер бил поворотом, это Шаронов, высокий футболист. Неплохо сейчас сыграли и игроки Рубина. Смотрите, как далеко зашвырнул мяч в штрафную площадь игрок Рубина, и Шаронов головой пробил. Немного, я думаю, добавит арбитр в этом матче, потому что, по сути дела, остановок практически не было. Длинный пас на правый фланг, спешит туда Бузникин. Ну, это уже хитрый прием, хотя тут ничего не выигрываешь, потому что есть уже еще один мяч, и он тут же был введен в игру. Спешат игроки Рубина, уже заканчивается первая половина, но теряет мяч в этой спешке. Атакует Локомотив, удар вот с такой позиции Коско, ну, Лоськов себе может позволить с его-то ударом, а вот игрок, который ударил сейчас поворотом, имел расстояние до ворот гораздо больше пониже. Бояринцев мяч потерял. Локомотив не спешит, и Рубин поступал бы так же, если бы вел 1-0. Евсеев из-за боковой. Ну, он выполняет эту работу здесь на протяжении, по длине всей бровки. Вот так ставит мяч. Злой парень по игре, по футбольному. Таких уважают. Измайлов. И против него Харламов. Борьба за мяч по правилам. С мячом Рубин. Пас назад, ну и надо открываться кому-то туда вперед. Вне игры нет. Овчинников не рискнул выйти из ворот. Падение в штрафной площади с участием Чаладзе. Что Евстигнеев решает в этом эпизоде? Ну, смотрим еще раз внимательно. Сенников, Чаладзе. Чаладзе проигрывает позицию, потом выигрывает ее, ставит корпус и не дает возможности Сенникову подобраться к мячу. Сенников ведет борьбу за мяч с Чаладзе. Смотрим повтор. И вот тут-то и, видимо, следует нарушение правил. И судья назначает пенальти. Вот так на исходе первого тайма, на 45-й минуте, хозяева поля получили шанс восстановить равновесие. Рони будет выполнять удар. Железнодорожники считают, что не было нарушений, но был вот тот эпизод, помните, который мы тоже с вами разобрали с участием Чаладзе, когда он упал в штрафной площади. Судья решил, что тот эпизод не тянул на пенальти. Следующее падение Чаладзе в борьбе с Сенниковым привело к назначению 11-метрового. Удар поворотом. Финтил там Сергей Овчинников, но Рони исполнил удар зряче, грамотно, уверенно, и счет стал 1-1. Вот так, классная команда, владея мячом, владея инициативой, играя легко и непринужденно, ведя 1-0, допускает оплошность штрафной площади. Дело не в нарушении, в конце концов, правил со стороны Сенькова, а в том, что последовал такой пас, в том, что вот так открылся Чаладзе и было позволено, и в том, что борьба закончилась не в пользу Локомотива. Это Курбанбердыев, как всегда, с учетками, ну, это личное. И кончился первый тайм. 1-1. 46-я минута, то есть добавленная минута, и сравняли счет хозяева поля. 1-1. Я предупреждал, что Рубин играет прилично у себя дома. Овчинников продолжает дискуссию с арбитрами по поводу 11-метрового.
А ведь и Семин вышел на поле доказывать арбитрам, что они не правы. В общем, короче говоря, продолжение следует в плане поведения некоторых игроков или представителей чемпионов России. А пока что перерыв, дорогие друзья. Наши уважаемые телезрители футбольного канала НТВ+, на закусочку первого тайма мы посмотрим, как Рони прекрасно исполнил 11-метровый и попался очень крепко на этом Овчинников. Ну, ему претензий никаких, он старался все-таки спасти команду, но ему это не удалось. Уважаемые телезрители футбольного канала НТВ+, мы продолжаем прямую трансляцию из столицы Татарстана, Казани, где Рубин принимает Локомотив, чемпиона страны, и счет 1-1 после первого тайма. И хозяевам поля удалось сравнять счет с 11-метровой отметки уже в добавленном время на первой же минуте. И судья Александр Евгеньевич назначил пенальти за... По его мнению, грубый прием, примененный Сенниковым против Чаладзе, нападающего Рубина. И был перед этим, и те, кто смотрит с самого начала нашу игру, эпизод, вы помните, когда Чаладзе тоже в борьбе с двумя игроками, и тоже в то же самое время Сенниковым упал в штрафной площади, но судья уверенно показал, что на пенальти тот эпизод не тянул. И я вам сейчас скажу о том, что здесь Андрес Скотти получил желтую карточку, и удар по воротам, и гол, и 2-1. Впереди Рони забивает второй мяч, и 2-1 Рубин выигрывает у Локомотива в самом начале второй половины встречи. Да, ну вот сейчас будет повтор, и мы разберем этот эпизод, и если мы хватили Локомотив и поделал в первом тайме, потому что когда забил гол Локомотив, начиная вот с этой минуты, Локомотив безраздельно властвовал на поле, и команда классно смотрелась. Но вот этот момент тянет как раз на тот эпизод, который привел к голу в ворота, в эти же ворота в исполнении Локомотива. Только Евсеев подавал низом, а Измайлов забил на 22-й минуте, а сейчас вот это последовала передача, изумительная совершенно, и удар в верхний угол, и еще попался на встречном движении Овчинников, потому что вы сами понимаете, он был у ближнего угла. И вот вы видите, Рони забивает гол, и вот смотрите еще раз этот эпизод. Блестящий исполнил удар в угол самый, и тут помочь своей команде Овчинников никак не мог. 2-1 впереди Рубин. Я вот в первом тайме говорил и отмечал, что есть одно качество этой команды, при всем при том, что она, в общем-то, инициативу упустила и уступила в первой половине встречи, однако сумела команда сравнять счет благодаря пенальти, который назначил Александр Евстигнеев. Бурную реакцию это вызвало со стороны Овчинникова, для тех, кто не стал начал свою нашу игру. Даже Юрий Семин вышел впервые на поле и сурово переговорил с арбитрами, на что те не реагировали никак, а Евстигнеев даже отвернулся от главного тренера железнодорожников. Короче говоря, вот если так проанализировать еще раз первый тайм, то полное преимущество Локомотива, и вот атака опять Рубина, защищается Локомотив, немножко суетливо, но тем не менее и нарушение правил. Так вот, наверное, как сказал мой товарищ, по совокупности пенальти по тому эпизоду первому и по второму назначил пенальти во второй раз за снос или за упавшего Чаладзе арбитр Евстигнеев. Но мы посмотрели внимательнейшим образом оба эти момента в перерыве. И в первом случае действительно Сенников сыграл мяч, а уже потеряв равновесие, Чаладзе упал. Что касается второго момента, там шла борьба, в которой только судья мог разобраться, кто прав, кто виноват. Он нашел, что виноват Сенников, и поставил на точку. Удар по воротам Лехета наносит, мяч попадает в кого-то из игроков, даже двое, видите, даже Рони отошел и ведет борьбу, за мяч вступает в борьбу Арбанов, капитан команды, и дружными усилиями ликвидировали вот этот эпизод.
когда Ликхета уже мяч должен был себе пробросить, а дальше Ликхета нарушил правила 100%. Ну, вот такие вот дела в самом начале второй половины, поэтому как-то немножечко нерасторопно в обороне сыграл Локомотив, начиная вторую половину встречи. Навесная передача. А так все здорово складывалось. Команда очень уверенно провела первый тайм, я имею в виду Локомотив. И, наверное, уже и болельщики смирились с тем, что первый тайм их любимцы уступят чемпиону. Но вот видите, как получилось неожиданно несколько. И 1-1 в первом тайме, а во втором уже 2-1 и в самом начале. Чуть ли не на первой минуте. Удар по воротам. Коскову на месте. Один раз он выручил в первом тайме свою команду, когда Лоськов нанес удар в левый дальний верхний угол. И что самое замечательное, Косков в броске красивом поймал мяч, а не просто его отбил. И вот еще одна опасная атака в исполнении Бояринцева. Его удар был мощным, но в створ ворот мяч не попал. Асатиани отдает мяч на правый фланг. Так что сейчас Локомотиву надо приложить немало усилий, чтобы уже подумать о том, как спасти игру, а не как ее выиграть. Потому что верный своей тактике Рубин и продолжает так же работать, как и в первом и во втором тайме, это я вижу. Потеряв мяч тут же на своей половине поля и закрыться максимально. А даст Бог и хорошую контратаку организовать. Вот это получилось у них, у хозяев поля, когда уже шла добавленная минута. Первая. Пас направо Лоськов отдает. Евсеев подключается, финтит, и мяч уходит на угловой. Еще раз о составах команд. Мы первый раз их обозначили на экране, потом я уточнял тут некоторые детали. Так что сейчас в полном порядке. Рубин, Косков в воротах, Синев 21-й, Новотный 24-й, 19-й Скотти, 3-й Харламов, 26-й Шаронов. 26-й Шаронов, Сибая 41-й, 5-й Федоров, 7-й Бояринцев, 17-й Ронис, 11-й Чаладзе, Курбан Бердыев главный тренер. И Локомотив Овчинников защищает ворота, тоже первый номер, 2-й Нижегородов, 4-й Ликхета, 7-й Измайлов, 10-й Лоськов, 14-й Пашинин, 15-й Бузникин, 16-й Евсеев, 17-й Сенников, 30-й Сатьяник, 52-й Паркс. Главный тренер Юрий Семин. Арбитра я вам назвал. Александр Евгений Евстигнеев из города Королева. Это Курбан Бердыев, Ликхета, арбитры. Завершается первый круг, 15-й тур, последний тур первого круга. И, естественно, команды жаждут закончить этот круг успешно. И то, какое место займет чемпион первого круга ЦСКА, это однозначно. Ну, а что касается остальных, то Торпедо Крылья Советов уже сыграли на стадионе Олимпийского комплекса Лужники, и матч завершился в ничью 0-0. Решили не обижать друг друга участники этого матча. Единственное, что напрашивается. 2-0 Шини после первого тайма выигрывает у Спартака Алании. И после первого тайма матча Ротов-Ростов тоже счет не был открыт, 0-0. И после первой половины здесь, в Казани, Рубин, Локомотив 1-1, сейчас 2-1 на втором тайме. В 19:30 на поле такого же комплекса Олимпийский игры Спартак и Черноморец. Но мы следим еще за матчем Уралан Торпедо, который начался в 19:00. Навесная передача, удар по воротам и 3-1 в пользу Рубина. И снова головой, и снова великолепный гол. Вот такие вот
событие вдруг неожиданно в самом начале. И, в общем-то, вот как бывает. Это своеобразные, если хотите, гримасы футбола. Команда «Локомотив». Иржи Новотный забивает мяч, посмотрите, навешивает мяч в штрафную площадь. Защита зевает явно в эту позицию, вся причем. И тот, кто ближе всех находился к Новотному, естественно, и счет становится 3-1. И кто бы мог думать. Я говорю, что это гримасы футбола, а тут все, так сказать, руководство собралось. Короче говоря, республики, 3-1 матче против Локомотива. Только и говорили в последнее время о том, что Локомотив очень здорово прибавил в игре. И стали называть его одним из тех, кто вот с такой игрой будет подниматься наверх и естественно, даст понять, что у ЦСКА появился еще один очень серьезный соперник, кроме тех, кто его преследует, по итогам, так сказать, 14 тура, скажем, чемпионата России. Но вот видите как, 1-3 железнодорожники проигрывают, уже Пашинин пришел в штрафную площадь, так что тут несколько иной уже будет игра, мне думается, во втором тайме. И смотрите, Рони, 45-я минута, изменили время, когда был забит гол, 46-ю сначала обозначили, то есть имею в виду первую добавленную. Это было немножко неверно. Ну а теперь на первой же минуте второго тайма был забит второй мяч. Рони головой, и Нолту тоже красавец, гол верхний угол. И не придерешься к Овчинникову. Лекхета вступает в борьбу. Локомотиву надо будет прибавить уже и в скорости. Ну а сами понимаете, фактор гола какой имеет значение для подъема, но тем не менее Рубин должен знать, против кого он играет, а посему шашки наголо и вперед, может быть, и не следовало бы. Свисток Евстигнеева, нарушение правил, и зацепил Рони сначала Лекхета, потом вступил в борьбу Пашинин, но он играл мяч, а вот неправ был Лекхето, между прочим. Итак, штрафной удар. Но Евстигнеев не прав, должен предупреждать и переговоры вести не с Пашининым, а с Лекхето, который перед этим слегка так незаметно вроде бы неправильно атаковал соперника. У мяча 19-й номер Скотти. Он с желтой карточкой в самом начале игры. Во втором тайме он получил желтый за неправильную атаку Бузникина. Я вру, извините, пожалуйста, Лекхету. Овчинников выбивает мяч с хода далеко вперед на Паркса. Ну, Паркс особо себя не проявил в первом тайме. Он был явно не удел, потому что его, в общем-то, снабжали явно мало. Бузникин почаще, Измайлов отыграл лучше всех первую половину в составе Локомотива. Вторым бы я назвал Лоскова. И, в общем-то, команда уверенно держала игру в своих руках. Но вот гол, видимо, на исходе первого тайма подействовал, и несмотря на перерыв, может быть, там царило больше возбуждения, считая, что пенальти несправедливо назначил арбитр. И по всему и не мобилизованные вышли футболисты на вторую половину и тут же получили второй гол. Тут же, по сути дела, и третий. Вот вам фактор гола и что осталось от того, что Локомотив имел в первом тайме. Лосков будет подавать угловой, как обычно. Левый сейчас будет закручивать мяч, и опасная атака. Не удается удар Пашинина, его опережает. Лекхета ведет борьбу. Борьба еще заканчивается тем, что Шаронов, высокого роста футболист, головой сыграл уверенно. Лосков, пас направо. Центр, штрафную, еще подача в штрафную. Семин
Наш Играна, главный тренер. Контратака Рубина, удар с дальней дистанции или пас направо. Не выясняет, что это был пас направо. Не понять, откровенно говоря, то ли пас, то ли удар. Мяч свалился с ноги и полетел вот таким вот образом. Если бы передача была, это было бы видно сразу. Я бы это усек моментально, простите за арго. И это Бердыев, который наверняка говорит своим: не увлекайтесь и назад. Потеряли нас мяч, и тут же опять, как улитка, в раковину закрылись. И в этой ситуации, вы понимаете сами прекрасно, сыграть на контратаках хозяин поля будет очень удобно. Почему? Потому что Локомотив раскрывается в обороне. Факторы двух мячей влияют на их уже поведение и внутреннее даже состояние. Проигрывать 1-2 это одно дело, 1-3 это уж слишком. Бояринцев бил по воротам. С учетом того, что и знали об этом наверняка футболисты Локомотива, Рубин играет удачно у себя дома. Он, если память не изменяет, по-моему, с палестинской командой здесь в ничью сыграл 1-1. Сибая набирает ход, а потом пасует по центру, играет как защитник Овчинников. Паркс прыгает. Мяч на ноге у Коско. И удар вперед. Лекхето красиво остановил и на встречном движении тут же поймал соперника. Я говорил о том, что в первом тайме не использовали Лекхето, да и он сам, может быть, не так правильно играл, как надо было бы. Сужал фронт атаки и, по сути дела, не открывался, а закрывался. Это Чаладзе, и против него явное нарушение правил со стороны Измайлова. Бердыев. Судья запасной его успокаивает, и штрафной удар. Естественно, все теперь уже будут делать не спеша хозяева поля. Харламов, капитан команды, видимо, будет выполнять этот удар. Далее капитанствует в Локомотиве Лоськов. Сергей Овчинников, голкипер, поставил всех на линии штрафной площади, дабы у него был простор для работы на выходе. И вот он пошел на перехват. Легко и непринужденно. Ну, кто там открылся? Ну, налево можно было отдать Сергею мяч. Нет, решает выбить его в поле. Ну, это 50 на 50. Выиграют или проиграют товарищи его по команде. Вот пока что проиграли, но добыли мяч. Лекхето. У бровки убирает одного из игроков, смотрит, даже разводит руками, кому же отдавать, играет с Измайлом, тот вынужден тормознуть, направо не рискнул схода отдать, а на коротке играет, и передача в штрафную, Коско на выходе, прекрасно. Атака вратаря была не по делу совершенно и опасная, и тут же Коско выбивает мяч за пределы поля, потому что Паркс, выходя, спотыкается о голкипера и почувствовал боль в пояснице. Ну что, продолжает игру, все в порядке. Мы смотрим повтор паса Лоськова и игру уверенную на выходе, смелую Коско. И падение Паркса, костариканец, упал и ударился в газон или потянул мышцу спины. И вот ему оказывает сейчас помощь. Публика, естественно, довольно, шутка ли, выигрывает у чемпиона 3-1, проигрывает 0-1. И по характеру игры ничто не предвещало вот такого исхода к этому времени игры в пользу Рубина. Ясно, что настроения переменились, и Локомотив теперь будет яростно атаковать. Ну, а далее все будет зависеть от того, как будут защищаться хозяева поля. Пашинин пасует на правый фланг Евсееву, тот играет технично. Измайлов делает забегание. Здесь страдает уже игрок Рубина, и железнодорожники отправляют мяч за боковую. Что там стряслось, это не попало так
четко это Шаронов, я только хотел сказать, лежит на поле. И вот страдал, держась за спину Паркс, теперь Шаронов. Прямо через футболку водички. Так, заморозили и вперед. Выйдет на поле Чижик, может быть, Шаронов. Смотрите, что там было. Борьба за мяч. Ах, вот в чем вся штука. Лекхета проиграл борьбу за мяч. Потом в последний момент, испугавшись, что он столкнется и получит сам травму, развернулся и двинул ягодицей в спину Шаронову. И вот отсюда, а тот еще прогнулся. А кто, 26-й вышел на поле? Ну, сейчас узнаем 26-й. Шаронов 26-й. Вот он в борьбе за мяч. А кто там должен был выйти на поле? Вот в чем вся штука. Так что все в порядке. Шаронов вышел на поле. Вы же знаете, там есть нюансики, когда игроку оказывают позже, он должен покинуть, потом войти в игру-то. Все нормально. Продолжаем репортаж из Казани. Это прямая трансляция. Штрафной Лоськов и Нижегородов рядом. Стенка до положенных 9 метров. Разбегается и бьет. Ну, далеко все-таки до ворот было. Поэтому Каско на всякий случай поставил стенку, зная, как выполняет удар капитан Локомотива. Рисковать не стал. То есть я хотел сказать, что мог и не ставить стенку с такого расстояния. Касков ввел мяч в игру. Эх, помягче бы Паркс послал бы его Бузникину. У Бузникина был бы шанс выскочить 1 на 1 с Каско. Хороший момент был. Это Скотти, один из тех, кто обороняется в Рубине. Удар от ворот. Голкипер ведет мяч в игру. Я напомню, и 24-й номер защитник Ноуты, высокий защитник. Вот он оказался в штрафной площади и опять-таки головой и здорово, так же как и Рони, послал мяч в верхний угол. Передача Бояринцеву, тот на правом фланге. Ему только и оставалось отпасовать мяч назад Харламову. И Харламову попала по ноге. Вот передача назад. Харламов бьет и в момент удара ставит ногу под мяч Лекхета. Все было по правилам. Чижик, как я вам и говорил, должен выйти на замену в составе Рубина, оказывать помощь Харламову. И что же... Томаш Чижик, игрок Чехии, это полузащитник, и меняет он Чаладзе нападающего. Видите, как все происходит. Поэтому ясно Бердыев дает понять, что он укрепляет середину поля, оставляя впереди лишь Рони, очень активного и мобильного, интересного, не всякого сомнения, игрока. А поэтому забота о результате, естественно, в первую очередь. Харламову сейчас разрешат войти в игру. Ну, вы все это прекрасно знаете, как мяч только вступит в игру, то тут же выйдет Харламов.
Ну, все эти штучки, медленный уход, медленный выход, ничего не значит, потому что это время все компенсируется. Чех помчался сразу в штрафную площадь, бросок из-за боковой на 11-метровую отметку. Финт не проходит, Локомотив защищается и овладевает мячом. Пока что на своей половине поля все, Евсеев там вдали от нас у противоположной трибуны. Игра на коротке, второй пас тоже не длинный, а вот слева Лекхето. Лекхето, наверное, все-таки получил задание и указание от тренеров, что надо играть пошире. И вот в этом плане он внес коррективы. Я вижу Измайлов, Лоськов просит мяч, пас налево. Лекхето игнорируется, мяч уже у футболистов Рубина. Откровенно говоря, здесь надо разбираться, за что наказывает Лекхето. Евстигнеев. Подошел Бузникин. Была борьба за мяч. Он играл, мяч ударил. А вот что тут как раз в этот момент делал Харламов, капитан команды. Еще замена, но пока сосредоточено внимание всех на Харламове. Так, посмотрим. Вот он бьет. Ах, вот в чем вся штука. В этот момент опасно играл. Свободный будет удар, но то, что играл опасно Лекхето, это однозначно. Хорошо, что между ногами бившего по мячу Харламова и Лекхето оказался мяч как амортизатор. Иначе было бы очень плохо. И травма оказаться могла очень тяжелой. Я имею в виду Харламова. Коско выбивает мяч. Чижик его подхватывает. Играет удачно. Сибайя. Некому отдать. И пяткой, вот, смотрите, как здорово, да еще на таком расстоянии. И, в общем-то, прилично отыграл Сибайя. Сейчас Коско останется только выбить мяч за боковую. Стройности в игре, какая была у Локомотива в первом тайме, у гостей во втором и в помине нет. Есть спешка, Вучичевич выходит вместо Бузникина. Есть спешка, есть некоторые даже суета или ее признаки. Но, в общем, выход Вучичевича — это наладить все-таки игру в нападении, попытаться отыграться. Но очень проблематично все это. Между прочим, пока, во всяком случае, у меня вот такое ощущение остается. Сенников по действиям не столько хозяев поля, нет, а по игре Локомотива. С мячом Локомотив, пас направо будет. Нижегородов, Евсеев. Локомотив приближается к штрафной площади хозяев. Там много народа собралось. И игроков Локомотива, и Рубина, Лекхето. Отдавать остро пока некому, но вот только Парксу в надежде, что он что-нибудь придумает с его техникой. Лекхето, навес, опережает, по-моему, Новотный, отбивает мяч. Опять Локомотив атакует, Асатиани пасует назад. И Измайлов бьет с дальней дистанции, не очень ловко вроде бы на первый взгляд сыграл Коско, но вся штука, наверное, заключается в том, что мяч изменил направление. Ну-ка посмотрим. Вот удар, вроде бы никого не задел мяч, а изменил направление, нырнув вниз. А Коско ожидал, что полет мяча будет немножечко иным. Повнимательнее надо быть голкиперу. Потому что сам прием, вот этот, которым он пользовался, не очень убедителен. Но если просто без затей, ну какая разница, как, чем и что. И почему удалось отбить мяч вратарю. Лишь бы он не был в воротах. Ну, если с таких утилитарных позиций, то будьте любезны.
Молодец, голкипер, спас свою команду от неминуемого гола. 3-1 впереди Рубин. Серхаев выходит на замену. Это еще одна попытка Юрия Семина и его помощников усилить атакующий потенциал своей команды. Кого он заменил? Тут надежда на моих коллег, которые дадут информацию. Может быть, все слышно по стадиону. Пашинин, пока мое внимание на Пашинине, и оператора он отдал мяч направо. Перехватывает мяч хозяева поля. Ну, направо надо было отдать, правда, направо, естественно, только направо, но никак не налево. Мяч надо было отдать, и тогда, по-моему, Чижик выскакивал с Сергеем Овчинниковым. Измайлов с мячом, Лекхето в центре полузащиты, пас на левый фланг, и опять Лекхето уходит на свое место. Передача Измайлову, тот здорово играет в одно касание. Лекхето, еще пас на левый фланг, длинная атака футболистов Локомотива, перепасовка, и дальше мяч уходит на угловой. А судья что дает? Удар от ворот? Ну, никто не спорит. Я тоже. Удар от ворот, Косков ведет мяч в игру. Замену разрешает Истигнеев произвести в составе, по-моему, Рубина. Шаронов покинет поле. Навес. Ну, с такой позиции ударить поворотом, да еще забить, не представлялось возможным. Удар от ворот нам менее интересен, нежели замена. Поэтому Силагадзе вышел на поле вместо Шаронова. Тут Шаронов петлял поле. Скорее был чутьем, нежели фактом. Асатиани приближается к штрафной, пас Парксу, пас он отдавал на Серхаева совершенно напрасно, и тот оказался еще и в офсайде. Или Паркс, или Серхаев, кто-то из них. Тут понять невозможно, при том, что нам крупно показали портрет, несомненно, героя этой игры. Арбитр. Я его ничем не обвиняю. Лекхето. 3-1 впереди Рубин. Пас по правому флангу. Ну, пространства пустого очень много сейчас. Это Бояринцев. Пас в штрафную площадь, но, видимо, игрок чувствовал Рубина, что он будет в офсайде, поэтому развернулся и убегал. Из штрафной площади Лекхето с мячом. Серхаев отыграл назад Измайлов в центр, а вот на правый фланг туда надо отдать мяч. Подключается Сенников, и потеря мяча. Насколько Локомотив грамотно и красиво играл в пас в первом тайме, куда все девалось во втором. Факторы гола. Факторы успеха на стороне Рубина. Второй мяч, третий мяч, и все. Измайлов бьет вперед. Коско разгадал эту комбинацию и вышел из ворот весьма вовремя. Борьба за мяч. Лекхето и Чижик. Паркс. Судья зря свистнул. Зря остановил игру. Явно в пользу провинившегося. Потому что мяч, в конце концов, вот еще подожди. Мяч оказался был у Измайлова. Но и сейчас у Локомотива. И вот далее в штрафной площади. Много игроков перед Коско. Удар, мяч до него не долетает.
Пас на левый фланг. Узким фронтом атакует Локомотив. Серхаев на фланге. Успевает навесить. Удар поворотом. Опасно, но все обходится. Удар от ворот. Есигнеев предупреждает Сергея Коско, чтобы он быстрее вводил мяч в игру. Это 19-й номер Скотти. Сколько раз бы там Есигнеев не предупреждал арбитра, то есть Есигнеев не предупреждал арбитр Коско, но все равно тот будет гнуть свою линию. Я напомню вам, что после 14 туров нынешнего первенства, перед заключительным туром первого круга, Рубин делил с командой «Крылья Советов» 7 и 8 места. С учетом того, что «Крылья» сыграли против «Торпедо» в Лужниках 0-0, потеряли 2 очка, значит, при победе Рубина в этом матче 23 набирает Рубин и таким образом обходит в данном случае «Крылья Советов». Но Ростов играет в Волгограде против «Ротора». Нам неизвестен пока результат. Это уже в 18:00 начали. Значит, «Ротор» мне сообщает, друзья мои, ведет 1-0 против Ростова, а «Спартак» против Черноморца. Там игра только началась. В общем-то, в 19:30 Калиниченко уже забил, и «Спартак» впереди 1-0. И «Торпедо» Крылья, вы помните, я сказал, 0-0 уже сыграли. А вот как Шинник «Спартак» Алания. После первого тайма 2-0 Шинник был впереди. Также 2-0. Спасибо. У нас 3-1. В Казани Рубин выигрывает у Локомотива. 2 гола забил Рони и 1 Новотный. И отличился Измайлов Локомотива, открывший счет. Пас по центру. Хорошее направление было удара, но и защита была начеку. Еще одна попытка железнодорожников что-то изменить. Сенников ушел на правый фланг защиты. И там же Евсеев. Пас не очень хороший. Пашинин. Узким фронтом опять атакует Локомотив. Там трудновато будет пробить удар с дальней дистанции. И мяч улетает за пределы поля. Юрий Семин прекрасно понимает, что при такой игре его подопечным будет отыграться весьма и весьма сложно. Даже нам не показали бы Юрия Семина, я бы эту фразу произнес. Бердыев очень строго относится к своим. Дабы избежать неприятностей, он их поддерживает в приподнятом настроении своим таким жестким требованием, чтобы они не отходили от намеченного плана на игру, помня, с кем играют. Лекхетто будет вводить мяч в игру из-за боковой. Замена еще где, кто, кого. Нечаев выходит на поле в составе Рубина. Меняет он Рони. Да, ну что ж, Рони в этой ситуации получает сполна, в гордом одиночестве. Все, что может получить игрок, добившийся столь громкого успеха, забивший 2 гола, да не кому-нибудь, а Локомотиву, чемпиону страны. Один мяч с пенальти, другой с игры, красавец, гол в верхний угол, когда счет стал 2-1, и это было уже на первой минуте, по сути дела, второго тайма. Сибаия теряет мяч, Сенников, Асатиани, Измайлов. Лекхетто подключается опять по левому флангу. Он активен, он открыт, но его игнорируют. В конце концов, пас отдают, когда деваться некуда. Он набрасывает штрафную, выходит из ворот Коско, ловит мяч в толпе и в борьбе с Парксом
А ведь Паркс был прав абсолютно. Вы же понимаете, что я на стороне вратарей часто. Но вы понимаете, что Паркс имеет полное право бороться за мяч в пределах правил, разумеется, с вратарем, вышедшим из ворот. Площади ворот — это одно, но когда за пределами площади ворот, это уже совсем другое дело. Тем более, что Паркс там не нарушал правила. Вот посмотрите, он навешивает Лекхето, бросает, и Паркс просто прыгает, а над головой у него, снимая мяч над головой, играет Коско, и причем ударяет Паркса, а тот просто-напросто по бедру рукой шлепнул соперника, и тут возникла вот эта какая-то там непонятная кутерьма, потасовка, и Парксу влепил судья, по-моему, желтую карточку. Я думаю, что все там погорячились, и судья назначил штрафной удар абсолютно неправильно в пользу Рубина в этом моменте. Ну, а в общем и целом пока что игра у Локомотива не тянет на то, чтобы отыграться, во всяком случае. Курдан Бердыев и его неизменные четки в правой руке. Угловой Чижек будет подавать с правой стороны. Всего 5 угловых. Третий в исполнении Рубина. Квашенин мяч отбил. Сибая подхватил. Овчинников до ближнему можно отдать точно. Отдает пас Лоськову. Тем более. Харламов возвращается на свое место. Ну, нам понятно, почему так часто показывают Харламову, и вам тоже. Даже не стал акцентировать на этом внимание. И угловой у ворот Рубина. Сразу собирается в штрафной площади очень много игроков, как гостей, так и хозяев. Лоськов исполняет удар правой, набрасывает мяч. Нарушение правил. Нарушение правил. И что же судья показывает? Еще раз повторить удар. Видимо, мы не слышали в этом шуме гамме, что судья, как пока мяч там еще не был в игре, дал свисток. Плохо исполнил удар Лоськов, на него это не похоже низом, и причем там как раз собрались только игроки Рубина, а потому мяч не потерян. Это Скотти введет мяч в игру сейчас из-за боковой. Уругвай, Южноафриканская республика, Коста-Рика, Сенегал, Бразилия, Чехия, Грузия, Россия, мать честная, Марокко, боже мой. Кто мог предвидеть, что будет российский чемпионат вот таким вот интернациональным? А Советский Союз ведь был всю жизнь за интернационал. И никак не мог воплотить это в жизнь на футбольном поле. Вот вам, будьте любезны. Правда, тогда это был и совсем другой вариант нашей жизни. Направо. Нет, вот так. А теперь только направо. А что получится в итоге? Навес. Коско собрался, выйдя из ворот, отбить двумя кулаками, но защитник головы это сделал красиво и своему. А у того мяч отобрали. Лоськов. Непонятно. Лоськов сейчас не нужен. Где мяч? Чижек
отошел назад, видимо, получил указание от Бердыева. Паркс после дисквалификации ничего пока путного не сотворил, откровенно. Добавлено время 3 минуты, 3-1 впереди Рубин. 2 красивых гола во втором тайме головой. Просто 2 красавца гола. Особенно первый в исполнении Рони после красивой комбинации. Да, чемпион был хорош только в первом тайме и после того, как красиво тоже забил гол. В результате прекрасной комбинации, передачи справа Евсеева и Бузникин, Евсеев и Измайлов. 22-я минута. И после этого Локомотив властвовал на поле, демонстрируя полную уверенность в том, что он сегодня будет победителем. И вот начался второй тайм и 2 гола. Конечно, выбил из колеи Локомотив наверняка пенальти, потому что все там только и обсуждали этот эпизод, считая себя обиженными, а на обиженных воду возят, говорят на Руси. Пас направо. Все, что Локомотив может успеть, это еще сократить разрыв в счете. И вот Лекхето навешивает, а не бьет. Парк вступает в борьбу, Коско выходит из ворот, предупреждая, что он будет хозяином положения. Чижик бьет далеко вперед. Овчинников, время работает на Рубин. Рубин прилично играет дома в первом круге. И лишний раз это подтверждает матчем против чемпиона. И набирает 23 очка, заканчивая первый круг. Для дебютанта высший класс. Я говорю об этом уже как о свершившемся факте, потому что вижу, у Локомотива нет выходных данных, кроме как проиграть. 1-3, что я и фиксирую вместе с арбитром. Да. Тактика сработала, ну и психологически проиграл Локомотив. 45, 46, 55. 2 Рони, 1 Новотный, 22-я минута Измайлова, открывший счет. Вот, так сказать, герои этого матча, то есть люди, забившие голы. Это главный тренер Рубина. Он заслужил похвалу от всех сегодня в этом матче и все по делу, потому что Локомотив во второй половине, пропустив, не нашел в себе сил переломить ход игры. И президент Татарстана аплодирует своей команде и, естественно, соперникам тоже. Приятный, очень приятный момент, когда первое лицо республики на стадионе. Спасибо за внимание. Маслаченко. До свидания.